Смотри, если вдруг дадут общежитие, ну, через некоторое время, возможно, можно будет его приватизировать. Это, это тогда будет ваше имущество. То есть ты, когда дадут общежитие, узнавай потихонечку об этом вопросе ну, какое-то жилье, это все равно жилье. Короче, я там, там с одним я ей сказала, что я сразу не заезжаю, не с кем, то есть, это она, как бы я говорю, она говорит, ну, туда, лучше, туда, ключи не брать, потому что этого дня будем платить за это общежитие, понимаешь? А сколько платить? Будет, там вроде 300 гривен с людиной, она знает, что такое коммуналка, и рахуется, что-то, что-то, я, не знаю, что -то ты узнал, если там 300 гривен, ну, ну, ребенок, я думаю, что ну, то может его лучше заплатить, если это оплатится за коммуналку, за все, а за само общежитие не оплатится. Чтобы просто забрать ключи, чтобы его никому не отдали. Ну, ты узнал, если там небольшие деньги, может, стоит заплатить. Угу. Потому что мало ли, ну, береженого Бог бережет. Когда ключи в кармане, тогда уже в кармане.

Честно, да, за... вот это ужасно. Какая цена да. а Завтра буду к нему ехать, то завтра везет. Одна отца тоже может такси взять. Вот раз забирала, мы да. в одну сторону, знаешь, тухом там вот. И поездишь, брали и туда. И стал брали, чтобы да, что-то да съесть, знаешь. Ну, да. угу. ему там дали, он как бы мне скинул.

14 А она там, ну, работает нянечкой и в цыганском ансамбле танцует. Ну, она ну, украина. Там, даже когда он будет уже работать, ну, все равно, там 21 тысяча, поговорили на кухне ну, вот вопрос, в том, сможет ли он домой еду носить. Если он сможет домой еду, вот ты же понимаешь, что у нас зарплаты все на унитаз уходят, вот это и его Ой, мной, да, нужна машина, понимаешь? Нужно, нужно, нужно это тяжело, без машины. Это тяжело, это машина. Тери! Давай, давай, давай! Поле, отечем! Давай, давай! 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 Хорошо, я ж таки поехала ж отдыхать, взяла кредит. Но ну, я осталась 3000 должна. Второй кредит у меня на на посудомойку 900 гривен. Получается. За две квартиры надо проплатить. Я считаю, что платила зарплату, Сейчас просматриваю работу. Не знаю, на какую-то подработку устроюсь, потому что ну, все дорого стоит. Конечно, не мама хуже врага, это вообще пипец, как она хочет меня расстраивать, я это вижу. Знаешь, раньше ж я ну, к маме относилась, в принципе, так к ребенку всегда относится. А реально она ко мне никаких материнских чувств не чувствует. Вот такие просто пакости ну, пытаются сделать, чтобы я расстроилась, это вообще ну, нереально. Я просто даже этого не думала. Ну, нужно на работу идти к психологу, рассказывать все вообще, что происходило у меня в жизни, потому что он хочет, я вообще не рассказываю И надо хотя бы, чтобы психолог ну, как, выслушал и рассказал, что вообще происходит. Потому что, э, знаешь, я как замыкалась, а все, а эта проблема не решалась. Я хочу решить эту проблему, чтобы понимать, что происходит. Просто, и все, потому что я чего-то все равно могу не понимать. Это я только сейчас поняла, что у меня на самом деле мамы нет, а есть какой-то завистливый человек. Короче, знаешь, что она мне говорит? Она очень не хочет, чтобы я с кем-то нормально встречалась. Чтобы я общалась. Ну, то есть, знаешь, она, скорее всего, чувствует свою старость, что у нее уже все позади, когда она видит. То есть она не ставит меня как дочку, она ставит меня как какую-то соперницу, какую-то. Ну, я не знаю, и просто. Ну, сейчас вы на расстоянии, я когда на расстоянии была, в очереди, у меня, ну, с этой стороны вообще легко было, у меня вот эти, да, токсичных людей у меня не было, а сейчас у меня токсики на токсики, и я каждый день медитирую по утрам, по вечерам, я пытаюсь перестроить э, свои мысли, так, чтобы, ну, знаешь, не крутить одну и ту же пластинку. You <laughs> Вот это. Алло. алло, алло, я здесь. Как а то Егор звонил. Ау, как, как там Егорчик? Да. Его не не обижал, это нормально. В школе как... А, блин, я забыла.

ну, каждую ночь это происходит очень сильно. Да, да. Ты не поверишь, я сплю. Я сплю, я медитирую, сплю. Но дело в том, что я не хочу попадать в какие-то неприятности. Я посмотрела, да, посмотрела работы по Украине. В принципе, мерчендайзеры также вот получают и эти торговые представители, и все. Ну что, я жила когда золота, и мне всего хватало. Ну, у меня были чужие деньги, чужие это, там я занимала иногда у, у, в копилках, в там, ну такое. Но мне хватало, тут я на двух работах, реально вот я 2-3 тысячи э, за турнир получала, ну и тысяч восемь-десять э, э, на официальной работе, мне не хватало. Ну, я же говорю, что это да, очень сильно токсичный Я сейчас вот, э, перестала общаться со своим токсичным человеком, ну, как бы давай, у меня начало из-за него подниматься сахар. Вот на Западной Украине мне нравится. Я когда была в Мошине, когда в Золочеве была, мне как-то подходит. Хотя там много чего-то, но, но почему-то мне там хорошо. Просто да, я не знаю, наверное, из-за того, что деревья, это да, большая часть, да, я скучаю по деревьям. Это все-таки город тяжело.

Сейчас же футбол снимаю. Что-то, знаешь, вот, э, я сейчас решила еще потом э, кредиты немножко рассчитаюсь. Куплю себе робот-пылесос. Э, вот я прихожу, допустим, вечером, я раздеваюсь, снимаю одежду, кидаю в машинку. Я мне покушала посудомойку. Я включила, и оно все будет.

Если не поднимать все наверх, понимаешь, он плохо делает, то надо, чтобы была квартира не заставлена. А так за несколько раз, если, допустим, один раз он плохо сделает, второй раз хорошо сделает. Ну, тем более, знаешь, есть возможность помыть, но помыла нету, все равно пыли это нету. Под кроватями везде основную пыль он собрал. Это большой плюс все равно, когда есть выбор, помыть или не помыть. Налетка мне сказала, говорит, ну не выношу, Ну, не, не вывожу, я вот это все Ну, она же с Димой живет. А то все время срач, каждую минуту убираешь, да. опять срач. Да, ты купили купили робот-пылесос, он посуду моет, ну нормально. ты, новая пекарня открылась. Семейная? Семейная. семейная, я уже нахрен. А, ты шо? А, да? Уже другая фирма там А-а-а где работает Не потянули В той же фирме осталась Так а что, они что то вжилось? Сейчас тут открыли другую Их на вообще новую в центре Велиотопу Подвальчик Анди, помнишь? А, ты не пометай А, блин Как сказать? Тебе простор, пометаешь?

Ой, ну мне сейчас намного легче стало Оксана. Я вот захожу в супермаркет, я знаю, что мне хлебный не нужно. Я, знаю, я наберу, короче, и буду есть знаю, что газировка мне не нужна. Знаю, что сладости мне не нужны. Короче, из всего супермаркета я только посещаю треть супермаркета, где достаточно что-то порошки, там не знаю, овощи, мясо, рыба. А я сегодня уже пятую игру снимаю, мне как-то уже устала. Я не знаю, как я сутками буду опять а работать. Также мы по два дня работаем сейчас в неделю. Со следующей недели, со следующего месяца по суткам перебудет. Я вот сутки работаю, отбой, отхожу. а отхожу. допустим, я вот нашла работу с 9 до 15, ну, магазины с посещают по городу. Там зарплата пишется 16 тысяч. Ну, действительно так, то, действительно оно, Ну, часто это классно, Подоход, а понимаешь, вот, с корпус, корпус.

Оксана, а, этот а, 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 а общежитие выдается, там да, хоть какая-то мебель есть или ничего нету? Да, да, да. Вот смотри, я тебе сейчас послушаю, послушаю меня, дуру. А, Поговори с мужем, чтобы он поговорил с этими чтобы он поговорил со своими однослуживцами. К ним матеря приезжают, жены и так далее. Можешь дать объявление, что сдам посуточно. И те там, не знаю, сколько... Скажи... У нас там провал, <соединяющие> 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 а, <да? соединяющие> Ну надо занять. Я просто за то, что как деньги вернуть, шо, чтобы занять его, ты, Я переживаю, что ты не взялась. 300 гривен человека это муж считается ты и ребенок, правильно? Ну, 750 гривен. Сам возьми на всякий случай, только то страшно, что ее займут. Я, конечно, понимаю, что это деньги на дороге. Я думаю, может приехать, это все же Да, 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 позвони этой женщине сегодня же и скажи, что там приезжают хозяйка, что вы приезжаете. Потому что еще займут, и потом скажут, а нет квартиры, мы же говорили, что ключ дают, что? Вы просто, знаешь, вы хорошие люди, вот твоя семья, но вы не Когда, допустим, твоему мужу сказали, что может там 50 тысяч заработать, ну как-то, ну не, ну это... Квартиру э, сказали дают, а ты говоришь, ну как далеко? Надо хватать. То, что дают, надо хватать, брать, и, и держать. Вот проблема в чем, что хваткости нету. Потому что Она, как я вам советую ключ, когда вы угоду, с того момента уже будете 300 гривен с Опять, так я кажу, ну типа, что я так и не поняла, типа, я кажу, ну а шо? типа, ну что, типа, типа, здесь, как-то я не спросила, она говорит, если не будете мотали, это типа, может, то ясно, что не буду тебе платить. Я так и не поняла, это коммуналка, она имела в виду, где-то 300 выходит с людины, наверное, коммуналка так считается, у счетчиков там да? нет, смотри. И по идее, возможно, это и она имела в виду 300 гривен,

Что Слушай, чтобы она не отдала этот ключ кому-то другому Оксана, забери ключ Если там не надо платить, оно выплывет наружу Потому что что-то хитрожопостью какую то подпахивает Кристина твоя да, правильная да, вопроса да, да. дала Сейчас же звонишь Когда по положишь тру трубку, позвони да, сразу да, же ей да, да, Скажи, что мне только что хозяйка позвонила Она приезжает нам срочно, надо заехать да, я что-то протупила, мне, мне такая Кристина говорила, что это за фигня, ключ надо брать, и что, что ты там не будешь жить, какая разница, надо было ехать все-таки, а я, а я на, развернулась, на, уже когда на остановку пришла, и потом поехала, думаю, не, не, -не, -не. Да зачем я буду... А зав зав завтра ты свободна? Я буду. Завтра буду. ж воскресенье, завтра Никого не будет. Это, наверное, может, с, понедельника. с понедельника. звони сейчас, говори, что в воскресенье приезжают, но я у подружки переночую, мне нужен срочно ключ, с ребенком негде остаться, сейчас денег нету, но если есть, там заплатишь, что-то нету, так нету. А потом все это выплывет наружу, за что платить, как платить. Скорее всего, там за коммуналку будешь платить, а, а этот, ванна у вас в квартире, да? Там, там, там с водой не знать как. Там вообще Ну буду мать и мы туда ездили, не было ну, тем, а тем, тем, более, да... тем более только строится, достраивается. Надо занять и все, потому что я же говорю, потом ты сможешь приватизировать. Ну, посмотри законы. Но вообще это скорее всего возможно. И тем более у тебя муж военнослужащий, ему обязаны выдать э, этот, э, квартиру служебную. Сейчас вот положи трубку и позвони этой женщине, скажи, э, сделай истерику в голосе, что тебе позвонила хозяйка. Звони сейчас, Оксана. Вабер напиши ей. Сделай такой голос, можешь не брать, можешь сказать, что срочно надо некуда ехать с ребенком или срочно нужна квартира, я приеду за ключом, когда вам удобно будет. Да нет, разумеешь, она там на месте, не трем все выдумывает, это не смысл. Просто сказать, что я возьму, но и буду, может мне прямо будут поехать. Нет, нет, ты просто позвонишь, вот скажи, мне нужен ключ. А если она что-то будет спрашивать, какие-то лишние вопросы задавать? Скажешь, ну соврежь, скажешь, что, возможно, хозяйка приедет. Не будет задавать вопросы, не будет. Я просто ты понимаешь, я в Типе сейчас из-за тебя. Я так кипишу. Так, все, давай, я положу трубку, ты позвонишь, позвонишь ей, а потом перезвонишь мне. Скажешь, что ты позвонила, хорошо? Да, да, давай.